Доброго ранку, слава Иисусу Христу, Господь добрый, Господь благий, Господь царю. Я ради что Бог дозволяет нам будто разом с вами. Я думаю, что вам также приятно, радостно видеть нас, потому что выходя в эфире, это также вдохновение для вас, что мы живы. И уже много-много раз Владик просится, дядя Илюша, пожалуйста, я хочу таранковую молитву с вами делать. Вот сегодня он с нами. Владик, он также часть медиа-команды. Вот позавчера у нас была Ранкова молитва с медиа-командой. Если вы еще не написали отзывы, я попросил, чтобы было 50 отзывов, пока только 26. Пожалуйста, обязательно напишите отзывы. Можете лайк ставить, чтобы было 100 лайков и 50 отзывов. И Владик, он также относится к этой команде. Он постоянно бежит, все подключает слова для того, чтобы все видели, читали. Поэтому это, это благословение для нас. Ну, рядом с ним уже взрослый Петро Миколаевич. Вы его знаете, может, кто-то первый раз видит Петра Миколаевича. Добрый человек он, благочестивый, святый-то добрый. Бо, бачите, вот лицо у него доброе. И потому что много святых, но не все добрые. А он и добрый, и святый человек. Поэтому, если вы с нами, будьте добрыми, и святыми людьми. Я а хочу, чтобы мы помолились, Господу. Отец Небесный, мы так благодарны, а нашу, что в этот ранковый час мы можем быть разом мы можем славить Тебя, мы можем величать Тебя, мы благодарны, что мы сегодня с Владиком, с Петром Николаевичем, мы можем быть на эту ранковую молитву, мы благодарны за братьев, которые транслируют эту молитву, мы благодарны за каждого, кто кто с нами сейчас в эфире, или потом будут записи смотреть, эту а ранковую молитву. Пусть благодать пребывает на их жизнь. У каждого из нас есть свои переживания, свои трудности, свои волнения в жизни. Мы так, так, так нуждаемся в Тебе. Помоги нам, Господь. Мы молимся, мы постоянно молимся, чтобы закончилась эта война и наступил мир в Украине. Мы молимся о том, чтобы наши дети, наши внуки не, не боялись жить в Украине, но планировали свою жизнь здесь, в стране. Мы благодарны, что Владик с нами, Господь. Мы благодарны, что он не боится жить здесь, в Украине. Господь, дай ему силы дальше, чтобы он стал сильным твоим служителем, чтобы он был помазанником твоим и был благословением не только для Харькова, но и для Харьковской области. Молимся yes. за тех деток, которые возраста Владика, которые вынуждены были уехать с Украины. Там, где yes. они yes. находятся, благослови. Наши желания, чтобы они вернулись назад, Господь. Но если они не вернутся больше назад, там, где они находятся, чтобы они были ревностными и служили тебе так, как Владик здесь служит, чтобы они находили служение в той поместной церкви, где э, ходят, чтобы они были пусть Пусть это для Германии, пусть это для Белгии, для Голландии, для Америки, где бы ни находились наши подростки, наши дети, чтобы они были благословенны для той местности. Мы это просим, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Владик, ну я к тебе хотел спросить, а что у тебя вот так сильно было желание вот, вот быть Ранковым там? Ты хотел что-то сразу сказать, братьям и сестрам? Что ты хотел сказать? Нет, а я хотел показать, что я тоже в медиа. Ага, Супер. вот что это? бо у нас было и не все не, не все вот э, э, участвовали поэтому владик он тоже в медиа хорошо а, а что у тебя вот ну тебя может папа заставлять чтобы ты в медиа не. не я сам хочу там быть а тебе подобается да так мне не там подобается и какое у, у, у тебя пожелание для тех кто с нами сейчас в эфире не буду смотреть эту руку могут... и, и у тебя для них пожелание чтобы ставили лайки и комментировали, наверное, побольше. Не только. Не а только, что еще? Чтобы они без конца славили Бога. Вот так, слышите? Какая духовная дитя у нас. Не славила. только лайк и не только комментарий, но, но без конца, да? Без конца, чтобы вы славили Бога бо вот э, Владик здесь, он чтобы понимали, он э, вот есть, может кто-то еще э, с тех времен, как и я, с тех времен э, был такой сын полка, да, есть целая была повесть сын полка. То есть э, Владик он здесь как сын полка, сын в храме. Он постоянно здесь, он, он круглосуточно находится в храме, он здесь дел, держит постоянно оборону, поэтому, когда он говорит, что без конца славит Господа, он, знаете, как Самуил находится в храме, он постоянно славит Господа. Э, какое еще пожелание у тебя? Есть еще пожелание? Хорошо. Ты одно время, ты где-то пару месяцев был в Германии, там ты уехала Декілька місяців. Скільки місяців ти був там? Не знаю скільки, але довго, але ми приїжджали сюди в Україну. Но ти, ти був там, Декілька разів в Україну поверталися. Декілька разів. А кажи, будь ласка, де краще? На Німеччині чи, чи тут в, Украї... в Україні? В Україні. Бо да. Україна для Христа, для Бога, і це наш дім. А, вы что это? это? Украина для Христа, Украина для Бога, Украина – это наш Владик, спасибо, дорогой. Я так рад, что ты, ты вот вернулся с Немечины. Я так рад, что, что ты здесь трудишься. И ты что в медиа команды запоминайте, будь ласка. Владик, он такой команде медиа-команда. И когда вы будете смотреться, не только ранковые молитвы, а все молитвы, Знаете, что там, за экранами, если хотите, за компьютером, Владик там, он участвует. Поэтому помимо того, что вы молите за всю команду, за братьев и сестер, которые есть, не забудьте помолиться и за Владика. Хорошо? И как? Чтобы без конца славили Господа. Ты еще что-то хотел сказать? Все. Хорошо. Петро Миколайович, ну, Петро Мікрачні міря команди. Я навіть не буду задавати вопрос, а чому він хоче ранкову молитву. Ну що он так же хоче на два ранкову молитву. мене постоянно у нас рідко получается. Он так угаварюють, постійно хоче ранкову молитву. Я хочу додати, що Владик це перша дитина, яка повернулася на, так, на так, територію я, так, храму. Так. І це я пам'ятаю цей момент, коли Настя повернулася, і Владик, і це було так незвично. Через скільки місяців побачити малу дитину на території храму, і але це ну супер, Владік, що ти з нами, і що ти тут, і що ти при церкві, і що ти допомагаєш. і ти не тільки в медіа, ти багато ще де, ти держиш порядок тут тому хай Бог благословить тебе. Молодець. Молодец. Да, но это дуже ворушливо, да, напевно, там, как украинское, треба потому бо несколько месяцев не было ни одного ребенка у нас в храме. Когда, вот, знаете, мы, мы знали, привыкли, у нас много-много деток было, у нас всегда шумно в церкви было, молодые семьи, подростки, дети, вот, все так шумело в церкви, и в один момент ни одного, ни одного ребенка не осталось, ни, ни маленьких деток, ни подростков, также молодежи, вот представьте, воскресной школы нету, подростковой школы нету, молодежной нету, потом началась у нас молодежь, а потом детячая, а вот уже пару месяцев, как у нас и Петелькова, и проходит проходят, и как Владик появился, это... Всі подивилися на Владика, що він є, і зрозуміли, що можна трошки повертатися до Харкова. І тепер у нас теж є трошки діток на недільній школі, багатенько. Але перший був Владик, і всі подивилися на Владика і сказали, що Владик може, то і в нас вийде. І теж приїхали в Харків. Це круто. Спасибо, а, а хто ще й народився вже за це? Так. Після того у нього ще один брат родився, вже трошки, поки троє, То есть, если так. вот э, таким э, темпом в ближайшее время у вас еще дети родятся, да? Не знаю, думаю так. Так, молодец. Ну, Конечно, если Украина для Христа, то надо, чтобы в Украине было много деток. Так что папе передадим, маме передадим, чтобы они держали правильный курс. Хорошо, Петру Миколаевич, спасибо тебе, что ты также согласился быть. Я уже сказал, что ты сильно хотел быть на этой рынковой молитве. У нас было в субботу водный крещение. Я, я не знаю, какие у тебя были вот переживания, но для меня это настолько это вдохновляло. Знаешь, когда видишь с новых а когда вот увидел, что с команда приехала с Изюма, вот я, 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 я не знаю как ты, но я каждый раз, когда я вижу с Изюма или с других церков где раньше не было церкви у меня особенная радость. это невозможно передать, потому что думаешь, если мы бы не открыли там эти церкви, эти поместные церкви, эти люди бы не было бы, на, не было бы на крещение, эти люди бы никогда бы ну, не могли быть в церкви. А благодаря тому, что с Божьей помощью мы открыли там церковь Иисуса Христа, и видя, как вот входят в воду, обещает Господу служить чисто, добрую совесть, это... Асобіна, особенно радість, особенне відчуття. Тому розкажи от, свої враження. Мої враження стосуються ну, всього хрещення, всього того дня і місця, де була ця подія. Врано, вранці, прокинувшись, десь можливо пів шостої години ранку, я подивився в вікно і дивлюся, що дуже. Така похмура погода. Прям такі хмари аж чорні. Думаю, ну, ну це ж треба такий похмурий день, коли в нас хрещення. Думаю, щось тут не то. Не може бути, щоб було хрещення і день похмурий. Але так дав Бог, що до другої години, поки всі з'їхались, на яку годину в нас було назначено хрещення, то розпогодилося, була дуже ясна, тепла сонячна погода. І видно було, що. Небо радіє і люди в білому, у всіх піднесений настрій, святковий такий настрій, натхненні всі, і побачитися з людьми, побачити тих, хто хреститься. Але я звернув увагу, знаєте, я дивився, у нас хрещення проходило в Ісхарі на річці Сіверський Донець. І ця річка вона багато потрапляла в новини. Що якийсь місток був зруйнований там, чи в Ізюмі, чи в Чугуєві якусь переправу зробили вороги, перекидають mm -hmm. і на річку завжди хто обороняється, на річку покладають надію, що річка стане перепоною для ворога. І десь цей сіверський Донець він, він фігурував у новинах і так, і з того боку, і з того боку з різних сторін, і, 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 і добре фігурував і десь. З якимось негативним відтінком, але вже декілька разів в духовному світі він ця річка фігурувала як та, яка була свідком Слава, хрещення тисяч. наших братів і сестер. Цього не покажуть в новинах, про це не покаже там ТСН чи марафон. Але ми знаємо: церква Божа знає, Ангели на небі знають, Господь Бог знає, що ця річка. Вона стала тою річкою, де багато вже віруючих людей в Харківській області прийняли святе водне хрещення. І для мене це такий символізм, що Господь дасть і відродження нашій країні і нашому краю, нашому регіону піднесе Господь підніме. Харківщину це обов'язково буде, амін. Бо, бо не тільки погане відбувається навколо нас, не тільки негативне, а й такі світлі позитивні події, як святе водне хрещення. Тому стоїмо, віримо, молимося і надію покладаємо на Бога, що все буде добре, як сказав Владік, що Україна для Христа, Україна для Бога, і ми кажемо Харків для Христа, амін. Харківщина, амін для Бога в ім'я Ісуса Христа. И очень вот э, хорошая подія будет, потому что 7 вересня вот, також у нас будет э, святое водное крещение. Мы планируем, э, новые люди будут принимать святое водное крещение. Это пятое водное крещение было в этом году. И думаю, до 7 сентября будут, скорее всего, что минимум, наверное, еще 5 э, святых водных крещений. В разных регионах, вот мы планируем и в Изюмском регионе, где новая церковь открыта, планируем церкви святое водное крещение, в Южном планируем. Э, э, и верим, верим, что до 5, до 5 сентября, или будут будут дуже, дуже богатые еще тех братьев, сестер, которые будут заключать завет с Богом через Святое Водное Крещение. Поэтому, если вы вот сейчас э, слышите нас, помолитесь, чтобы у людей было желание, жажда делать этот шаг, чтобы Бог благословил их. Петр Николаевич, я бы хотел прямо сейчас, чтобы ты помолился о тех, которые приняли Святое Водное Крещение, о тех, которые, я знаю, много людей у нас непосредственно церковь посещают, и они вот-вот хотят. Они говорят, вот следующий раз мы примем. Потом мы проходим. В следующий раз мы примем, следующий раз мы примем. То есть они хотят, и вот что-то их держит. Это не один, не два, не три, не пять, я бы хотел сказать, и не десять. Очень много людей, и их что-то держит, какое-то препятствие есть в их жизни. Чтобы они приняли решение, чтобы массово. Мне вот нравится, вот вместо исписания, где сказано, что... Там 3000 обратились к Господу, потом присоединилась к церкви 5000, а потом, когда мы читаем дальше, что ежедневно Бог прилагался по самим церквам, уже не считали сколько. Масса людей обращалась к Господу. Хочется, чтобы в это время в Украине массово люди обращались к Господу. Чтобы мы не там раз там, в два месяца или раз в три месяца крестили, но, но хотелось каждую неделю, чтобы мы могли крестить людей, чтобы люди обращались к Господу. Господу молить по каляне. Добрый моломосету Боже Небесний, ми дякуємо Тобі, що О, можемо Слава бути свідками тобі, таких яскравих, світлих, великих подій, як святе водне хрещення, і засвідчити віру наших братів і сестер, які обіцяли тобі добру совість. Для нас це натхнення, для так. нас це справді святкова і Храла радісна тобі, подія, і наша молитва зараз за тих братів і сестер, які прийняли хрещення в цьому році, так, так. за період війни і так. які ще планують прийняти хрещення. Нехай твій Божий так. Дух буде над ними, нехай твоя охрен. хорона будет над каждым из Ісуса Иисуса Христа. Прошу благослови Господа. Благослови. Боже, Иисус. Духом Святым, сповне каждое сердце. И нехай благодать твоя огорне. Так. Кожну душу в ім'я Ісуса благослови стояти твердо в вірі, міцно на тебе покладати надію, знаючи, що ти з нами Бог і ти не підведеш, і Ти благословиш в ім'я Ісуса Христа. Благослови Господь, благостала, щоб віруючих людей ставало більше і більше. Бо коли примножуються праведники, тоді гарно всім навколо Господи. Благослови нас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Друзья, скажу славную молитву украинской мовы. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца та единение Святого Духа, хай будет с нами. Аминь.